Запытание, почему так сталось, когда плюс 17 команда поступила со Ну Так бывает. Ну да, хорошо играем, проигрываем. Ну да, плохо играем, выигрываем. Они очень хорошо сыграли четвертую четверть. Мы, наверное, чуть подустали, уже не так бежали, как первые три четверти. Остановились на падении они немножко собрались, видимо, и все попали. Я не могу сказать, что мы проиграли э, по делу, наверное, сами отдали, э, сами отдали победу, но э, когда оп играешь против опытной команды, нельзя. Не то, что не расслабляться, нужно играть еще в два раза сильнее, сконцентрирование как в защите, так и в нападении. Четвертую э, четверть мы перешли на индивидуальное действие, перешли, остановились, играли медленно. Где-то так академично, но э, некачественно. Все, что у нас, э, любые действия, которые у нас были, были э, не агрессивные, можно так сказать. Э, Донец прибавил защите, безусловно, в четвертой четверти они старались, но мы упустили, наверное, тот ритм, тот э, запал, который был в первых трех четвертях. И дали много э, легких мечей, э, свободных мечей забить. Наверное, в этом вся, вся причина проигрыша. По классике, наверное, игры. Зона ставится для того, чтобы не забили где-то из-под кольца. Да, и, когда команда делает много атак из-под кольца от прохода, команда использует зону защиты. Тем более атакует то, что, то, что было. Ребята Донецка попали и использовали на роте пустоты, которые мы сами предоставили. Где-то проваливались, где-то засиживались на местах. Поэтому из-за этого мы где-то провалились по зоне. Но я не говорю, что она была такая уж чересчур дрявая. Для... Мы эксперименти... не экспериментировали, мы делали изменения в защите, с лишней в зону, в зонный прессинг. То есть пробовали, нащупывали каждый момент, который мог бы нам принести плоды. Что-то получилось, что-то не получилось, это игра. И мы э, пробуем, пытаемся, что делаем все для того, чтобы выиграть. Но не всегда оно приносит пользу. Поэтому сегодня где-то тактика, э, которую мы выбрали, она имела смысл первые три четверти. Дальше, э, как бы мы ни перестраивались, но где-то игра один в один... Э, Игра на постраховках у нас не получилась, поэтому опытные игроки нащупали где-то слабое место, и поэтому э, они вырвали победу. В этом причина. Если интересно, чтобы просто стоять, вот, э, тебя бьют, а ты просто стоишь и, и ничего не пытаешься сделать, я думаю, что вы тоже задали мне вопрос о том, что, а чего вы не поменяли то и то. Мы пробовали, мы щупали, еще раз, мы играли против команды, команды, которая, ну, наверное, мягко говоря, посильнее. Но мы старались, старались и использовали любой момент. Обидно, что мы не додержали, не, не, не додержали то преимущество, которое у нас было. Но это игра. Обидно, но мы про... будем готовиться к следующей игре в первую очередь хочется поздравить нашу команду, если можно так сказать, с эмоциональной победой, потому что проигрывая четвертой четверти 17 очков и собраться довести игру до победы, я думаю, это это достойно уважения. Поэтому, поэтому я хочу поздравить еще раз свою команду. И я надеюсь, что в следующей игре мы будем более сконцентрированы в первой половине, потому что у нас очень важная игра с черкасами на Кубке Украины. Поэтому я надеюсь, что мы должны проанализировать эту игру в защите, как мы играли в первой половине. И я думаю, как можно быстрее ее потом забыть, потому что у нас будут игры очень важные как в ВТБ, так и в Кубке Украины. Нам тренер сделал очень жесткий выговор раздевалки, потому что мы не можем так начинать, уважая себя. Поэтому мы должны были собраться и довести игру до победы. Нельзя, нельзя, нельзя винить тренера, нельзя винить игроков, которые там неправильно настроились на игру и неправильно там, э, себя показывали на площадке. Поэтому в нужный момент нужно было как-то взять, взять на себя инициативу. То есть э, хорошо, что я забил эти трехочковые, и мы как-то вошли и вернулись в игру. Ну, знаете, очень тяжелый матч, когда выигрываешь очко, он легким быть не может. Если в прошлой игре мы играли в защите только первую четверть, то в этой игре мы играли только последнюю. Мы показали, что играть мы умеем в защите, но, к сожалению, не всегда у нас это получается. Первый раз за сезон я срывался на крик в раздевалке, и это возымело действие. Я предупреждал, чтобы Ка Киев, команда, которая наказывает за, свои оши за собственные ошибки и за расхлябанность или недолжное уважение этой команды. У меня даже закрали сомнения в нашей общей победе, когда после рывка начала в третьей четверти мы получили несколько фантастических бросков от Подоляна, Швеца, то есть летело все, что в ту сторону выбрасывалось. Я рад, что, ребята, я нашел наконец-то пятерку, которая сможет защищаться, на этом у меня ушло три четверти. И, по сути дела, играли мы только четвертую. Слава Богу, что хватило нам того запаса, который именно защитного и потенциала на четвертой четверти вытянуть эту непростую игру. Хотя по-прежнему скажу, я недоволен. В перерыве я э, позволил себе нецензурные выражения, которые поняли даже американцы. Повторяю, это было первый раз в сезоне, э, но это возымело действие. Что касается непосредственно бросать только очков конечно нет. Основная задача была искать больших внизу, для того, чтобы периметр освобождался. А если ты свободен, ты... Обязан бросать. Что касается больших, Макколи вылетел. И как только мы справились в защите с Бобровым, а у нас Денис Яковлев человек универсальный, он играет и против первых, и против пятых номеров, сразу у нас начала получаться в защите. То есть, пока у нас была дырка при защите против боброва, были проблемы. Потом мы эти проблемы убрали. Как только команда, любая команда чувствует уверенность в защите, у них сразу получается нападение. Так оно и получилось и здесь.